Если говорить про цветы, которые посажены на клумбе, то, конечно, должны они обладать одинаковыми требованиями к условиям выращивания. И рядом с пионами можно высаживать растения с меньшими, чем у пиона соцветиями. Цветовая гамма может быть разнообразной. Ну и что посадить рядом с пионами на клумбе? Например, на бордовом фоне красиво будет смотреться декоративный лук. Туя и барбарис подходят к розовым пионам. А с белыми и коралловыми оттенками сочетаются гвоздика, ирис, шалфей, жимолость. Рядом с пионами можно высадить морозники. Также крокусы, галантусы, нарциссы и тюльпаны украсят клумбу ранней весной. Летом с пионами сочетаются лилии, астильбы, петунии и пеларгония. А осенью украсят клумбу астры, георгины и хризантемы. Желательно, чтобы после завершения цветения пионов распускались другие цветы. Клумба не должна оставаться пустой. Растения соседи должны обладать пышной зеленью. И для создания цветника подойдут древовидные и садовые сорта. Пионы во время цветения выделяются на фоне других цветов, а после этого периода станут зеленым фоном для других растений. Их можно высаживать в альпинариях или в центре газона. И также пионы можно разместить в середине клумбы, а по краю посадить низкорослые растения, например, примулы, маргаритки. И на заднем фоне будут красиво смотреться дельфиниумы. Так как пионы – это многолетние растения, и они не любят особо пересадку, поэтому долго восстанавливаются после процедуры. И предпочитают открытые и просторные участки. И учтите это обязательно при выборе места для обустройства цветника. Пусть данная заметка для вас окажется полезной. До новых встреч!